Смотрите, это черненький уголек. Здоровайся. Следующий давай. Тут еще у нас есть Ляля. Пушистик по-другому. Смотрите, какой хороший. Правда пушистый? Да. Теперь следующая Буська. Еще Буся. Смотрите, какая хорошая. Еще у нее пальчики разноцветные, а у них, кажется, все черные. Видите? Ну, девочка. Это девочка у нас. Один еще спрятался. Они два еще там спрятались, так что... Они спят еще. Да. Они при виде нас сразу все вылазят. Они еще могут... А они еще камеру стесняют. Да, Ди? А, да? Иди сюда. Иди сюда. Какие планы у вас? Нет, никаких.